Всем привет, с вами Бонарди, это новенькая серия на моем канале по игре SnowRunner. Сегодня я покажу, где найти вот этот замечательный грузовик, с помощью которого вы сможете забыть, что такое грязь практически везде. Единственный момент, он со льдом плохо дружит, но залазит в любую грязь и выезжает оттуда также практически спокойно. Вот, но перед началом ролика я бы хотел поблагодарить тех людей, которые участвовали в открытии, так сказать, этого грузовика, но вы не думайте, для вас я сегодня сделаю инструкцию о том, как не делать те косяки, которые делали мы. Как пройти это все в соло за короткие сроки. Ролик постараюсь вместить в 15-20 минут, так что не будет 4-часовых стримов, где нужно будет там сидеть и каждую минуту рассматривать, чем там занимался стример. В общем, я выражаю благодарность ребятам, которые мне помогли. Сява, Николай, Константин, Игорь и Михаил. Вместе с ними я проходил, так сказать, карту эту, вот, мы там чинили мосты и все другое, но это как бы делать не обязательно для того, чтобы просто получить тачку и заниматься дальше своими делами. В любом случае, ребят, за отдельное спасибо, мы дальше будем проходить Амур, так что погнали смотреть ролик, всем приятного просмотра. Итак, самое главное, для того, чтобы получить этот грузовик, вам нужно отправиться на Амур, река Урска. Вот, в принципе, потом выбираете себе любой автомобиль, просто для того, чтобы появиться, так сказать, на локации. Чуть ниже внизу у вас будет замечательный вход, переход на космодром, ну, так называемый завал у туннеля. Туда нужно будет доставить 2 металлические балки, 4 деревянные доски, 4 запасные части, ну и потом еще в конце привезти сервисный прицеп. И это только для того, чтобы открылся проход в следующую локацию. Где и как что брать, смотрите далее. Итак, переходим к инструкции, как же сыграть одному. Берете автомобиль Тайга. Если у вас его нету, то можете у меня на канале посмотреть, как его открыть быстро и легко. В общем, ставите, естественно, на колеса железные вот эти вот цепи и вперед. Выезжая из гаража, уходите сразу налево и по дорожке тянетесь, едете на понижайке, на лебедке, как вам удобно, съезжаете вниз к пляжу. Дальше становится интереснее. Дело в том, что здесь лед, и между льдом есть небольшая дырка. Вот такой проход, знаете, так, речка. Здесь можно поскользнуться и упасть, поэтому едьте аккуратно, лучше медленно. Дальше нужно проехать к складу. Есть два варианта. Можно подняться там на гору, куда я сейчас еду на тайге, либо же выбрать второй вариант. Я рекомендую все-таки выбирать второй вариант, но это для тех, кто не боится провалиться под лед. Вот, ехал я в данном случае на Азове, вот здесь лед трескается справа, поэтому старайтесь держаться ближе к берегу. В принципе, ничего тяжелого здесь нету, за исключением одного. Вам здесь придется ездить много раз. Если вдруг у вас появится колея здесь, то нужно будет ее как-то постоянно объезжать. Есть еще один лайфхак. Вы можете выйти в меню и загрузить обратно игру, и тогда у вас все текстуры восстановятся в первоначальный вид. Дальше есть еще один переезд, где протекает водичка, и здесь очень сильно можно упасть. Вот, поскользнуться и упасть. Николай, который у нас возил деревянные доски, он здесь их обронил. Чуть позже я расскажу, где брать деревянные доски, если вы вдруг просрете так же, как мы. 2 пачки. В общем, приезжайте на склад, здесь хранятся и доски, здесь есть и запасные части. Единственный момент, запасных частей много, а досок ограниченное количество. Вот, поэтому расходуйте их аккуратно. Но для того, чтобы сделать металлические балки, нужно здесь загрузить металлические листы и отвезти их на литейный завод. Как туда проехать, смотрите далее. Создание металлических балок — это очень веселое занятие, которое вы можете делать вот так же, как я, с друзьями, а можете делать сами. Ну, как я уже говорил, я сегодня делаю вам инструкцию, как это сделать самому, быстро, ну и легко. Вот, конечно, это затрата в какое-то времени, все равно вы потратите. То есть вы на это задание потратите не 10 минут и даже не 20, как будет идти мой ролик, а часа 2, наверное, на это у вас уйдет. Но это автомобиль того стоит. Итак, можете починить завал в горе, на это уйдет какое-то количество ресурсов, которых у вас и так ограничено, за исключением запасных частей. Также можете второй вариант выбрать. Да, кстати, возвращаться на ту сторону реки, так же, как мы сюда заезжали.
Итак, второе решение немножко попроще, но немножко поэкстремальнее. Дело в том, что здесь очень много льда. Естественно, в любой момент можно провалиться. Да, мы здесь тоже завалы все починили, думали, где будет быстрее. В общем, ситуация такого рода. Вы едете обратно по пляжу, только не прямо, когда мы ехали на ту сторону, да, а поворачиваете направо и едете аккуратно по льду. Ну, чуть позже будут камни. Здесь не каждый автомобиль пройдет. Я немножко ускорил видео, чтобы просто показать, что тайга с этими вопросами решает. То есть вы загружаете на складе металлические листы, едете на ту сторону реки, на первую, да, откуда мы стартанули. После этого потихонечку залазите на дорожку. Здесь проезжаете тоже не очень много. Я бы сказал, совсем немного. И спускаетесь вниз. Спускайтесь вниз, чтобы просто не чинить тот завал. Здесь я тоже немножко ускорю, чтобы вам было понятнее, где проехать. Да, кстати, кто не знает, чистый лед — это крепкий лед. Там, где белый лед и непонятная субстанция, этот лед может провалиться. Если вы там провалитесь, не факт, что вас кто-то достанет. А терять груз, поверьте, это не очень хорошая затея. Потому что мы, допустим, думали, когда мы просрали многие деревянные доски, что придется восстанавливать лесопилку. Я ее восстановил. И туда нужно было отвести средние бревна. Хорошо, мы нашли еще одно решение, о нем я обязательно расскажу, но его делать не так просто, поэтому лучше экономьте материалы в самом начале. Итак, в общем, вы проезжаете и смотрите, здесь тоже по прямой. Единственный момент, здесь ехать нужно осторожно. Дело в том, что здесь есть как видите, пенек, который торчит, и чуть дальше будет лежать дерево на дороге. Это дерево нужно просто объехать стороной. Единственный момент, ребят, когда будете ехать, я рекомендую аккуратно ехать, чтобы не зацепить ни колесами, ничем. Потому что если вы будете цепляться в это дерево, то, естественно, вы никуда дальше не проедете. После того, как вы все это сделаете, вам нужно с этими балками будет возвращаться назад. Ну а как же сделать сами балки? Вы подъезжаете на литейный этот завод, сдаете сюда металлические листы, и вместо них вы получаете за 2 металлических листа, вы получаете 1 железную балку. Вам нужно 2 для того, чтобы отвести и сделать задание «Гора работы», и чтобы вам открылся туннель. Для того, чтобы ехать к туннелю, здесь дорога другая. В общем, помните, да, как мы выезжали из гаража и выезжали на пляж. Дорога прямо была, дорога на склад, там через ручья, да, направо к литейному заводу, а налево вас ждет просто увлекательное путешествие через речку. Нет, вы, конечно, можете заморочиться, открыть там карту и дальше открыть и починить мост, прямо если очень сильно хочется. Но если вы хотите за Азовом, то вам нужно делать так, как делаю сейчас я. Только единственный момент, я советую это делать не на тяжелой машине Азов, потому что вы застрянете. Вот, я для примера вам просто решил показать. Дальше я все проходил на тундре, точнее на тайге, чтобы не было проблем. В общем, Азов проваливается, его отсюда вытащить очень проблематично. Можно с помощью беттера. Кстати, если у вас еще беттера нету, то обязательно посмотрите, у меня на канале есть первый способ, как найти БТР, и как второй. В общем, после того, как вы берете тайгу, вы аккуратненько едете по краешку льда, потому что шаг влево вы упадете в воду, шаг вправо вы утонете во льду. И если вы утонете далеко от серьезного льда, то БТР вас уже не вытащит. Вот, но я рекомендую все-таки проехать сначала БТРом и в случае чего вытаскивать машины. Итак, мы начинаем потихонечку сдавать. В принципе, половину пути мы уже прошли. Кстати, ребят, половину пути почти я прошел на канале. Я набираю первую 1000 подписчиков. Вас сейчас 570 человек. Сделайте мне приятно, подпишитесь на канал. Итак, для того, чтобы вам все это сделать, у вас на это уйдет время. То есть не просто так задание называется «Гора работы», да? То есть если вам 4 пачки привезти сюда запасных частей, это 2 ходки. Деревянные доски 4 пачки, это тоже 2 ходки. На прицепе вести я вам не советую, топите нахрен. Итак, по поводу момента с металлическими балками.
даже на тайге ваш автомобиль уйдет под лед. С учетом того, что вы здесь сделаете дырку небольшую, я рекомендую сначала прогнать БТР вперед, потом выйти в меню, у вас восстановятся текстуры, вернуться назад, зацепить БТР и вытащить автомобиль ваш и спокойно продолжать задание. Так как металлические балки единственные, значит еще 2 ходки, всего 6 ходок нужно будет сделать для того, чтобы развалить вот этот вот туннель. Но не все так просто. Дело в том, что вам еще нужно будет привести сервисный прицеп. Находится он в другой стороне карты, но есть огромный плюс, потому что дорога здесь практически прямо, и тот мост, который там по дороге, он просто деревянный, он не разваливается, ничего с ним не будет. Единственный момент, когда вы будете возвращаться назад, этот наглый прицеп постоянно цепляется за столбы, казалось бы, совсем чуть-чуть, а цепляется, поэтому старайтесь выруливать, плюс-минус к левой стороне, для того, чтобы просто достать этот прицеп. После того, как вы его сдадите, естественно, у вас откроется туннель. И да, сейчас я расскажу еще один маленький секрет, как получить на шару дополнительно ресурсов, но ради этого вам придется помучиться тоже. Это для тех, кто не захочет кататься, допустим, с металлическими листами туда-сюда, да, а те, которые захотят прям сразу и почти много. Итак, второе решение, как получить материалы, а именно металлические балки в том числе, это сделать поручение складские неприятности. Вам нужно будет из болота пригнать трейлер на склад. Все очень просто и нелегко. Попробуйте, вдруг получится. Ребята его сделали уже после того, как восстановили мост на лесопилку. В общем, дальше отправляемся в новую локацию, как я уже говорил. Именно на этой локации мы будем искать Зикса. Единственный момент, ребят, я рекомендую здесь сразу же открыть вам гараж. Потому что гараж — это полезная штука, здесь всегда можно дозаправиться, если у вас не хард режим, и так далее. В общем, дозаправились, теперь будем решать дальше наши задачи. Итак, следующее задание: вам нужно убрать обвал на шоссе. Сюда требуется металлическая балка. Где ее взять, вы уже знаете. Возвращаетесь на реку Урска, привозите балку и сдаете сюда. Объехать по воде не получится, здесь вы просто утонете. Для экстремалов можете проехать по другой стороне карты, через гора, через реки. Я проехал вчера, но это тяжело. Но вам нужно будет проехать 2 раза для того, чтобы открыть Зикс. Дело в том, что его нужно будет заправить, его нужно будет починить. На беттере вы сразу все перевести не получится. Поэтому я рекомендую убирать эти завалы. И чуть дальше будет еще одно задание. Это деревья на дороге. Точнее, упавшие деревья. Сюда нужно будет привезти запасные 2 части, 2 пачки. Где их брать, вы тоже знаете. На реке Урске, на складе. Там их безграничное количество. Как я уже говорил, тайга решает. После всего этого есть 2 варианта. Вы можете взять с собой, к примеру, тайгу, прицепить к ней баллон с топливом и ремкомплект. И отвезти вот на вот эту точечку. Либо же второй вариант, как это сделал я, с учетом того, что первый раз я уже ехал БТР-кой, то и второй раз я поехал тоже БТР-кой. Да, я забыл сказать, в начале локации, когда вы только появитесь, здесь нужно будет сделать одно поручение. Привезти сюда длинные деревья, но, к сожалению, они находятся в такой заднице, что сюда привезти очень проблематично, поэтому я рекомендую передвигаться на лебедке. Неважно, на БТР-ке вы будете или на тайге, вы здесь пройдете. Немножко потянете, и все будет хорошо. Весь маршрут, как проехать к мостику, я показывать не буду. Там, в принципе, обычная дорога, вы по дороге откроете вышку, и на БТР-ке вы легко проедете. Да, в принципе, на тайге. Там не сильная грязь. Самое важное я покажу сейчас. В общем, когда вы переезжаете мостик, и, кстати, я сразу вам, ребят, говорю, ехать не по железнодорожному, а по деревянному. Когда вы переезжаете мостик, вы сразу уходите налево. Проезжайте вдоль вот этой церкви разрушенной, которую нужно будет в будущем восстановить. А здесь нужно будет проехать в горах. Здесь потянет только беттер. Может быть, какой-то другой еще скаут потянет, но на беттере просто, вот видите, и чинить можно, и бензин есть. Если вы с собой привезете, к примеру, одной ходкой, да, вот тайгу с топливом и с ремкомплектом, то второй раз вам сюда беттером ехать не обязательно. Здесь как у вас получится. Я первый раз проехал нормально без лебедки, второй раз все-таки приходилось цепляться лебедкой. Единственный момент, ребята, держите баланс для того, чтобы ваш автомобиль не перевернулся.
и чтобы лишний раз сюда не возвращаться. Я надеюсь, ролик вам был очень полезен. Если он вам был полезен, обязательно напишите об этом в комментариях. Напишите, может быть, какие-то у вас есть новые идеи, что вы хотели бы, чтобы я добавил. Может быть, что-то убрал. Также поставьте обязательно лайк и подпишитесь на канал. Ну и такая небольшая рекламная, наверное, вставочка. Если вдруг кому-нибудь захочется мне, к примеру, сделать доброе дело, то ссылочки на донат будут в описании под каналом. Это не обязательное условие, это шаг доброй воли. В общем, там можно и гривнами оплатить, и рублями, и долларами, чем хотите. В общем, все как хотите, донат дело добровольно. В общем, переезжаем все спокойненько, и осталось совсем чуть-чуть. Реально совсем чуть-чуть, и у вас будет классная машинка в вашем гараже. Она реально этого стоит. Вот, как вы видите, у меня часть уже ремонта была сделана. Как я говорил, я уже первый раз сюда приехал, но я ехал через такую дорогу, что я вам лучше ее показывать не буду. Лучше как по-простому, побыстрее, и все обязательно получится. Кстати, здесь вы услышите, как работает радиация. Она у вас будет скрипеть, жужжать и так далее. Но не бойтесь, с вами ничего не случится. А теперь, ребята, я вас поздравляю. Сейчас вы получаете самый офигенный автомобиль. Ну, из того, что есть вот такого, знаете, в этой игре. Конечно, дальше будет, возможно, что-то еще лучше, но Zix — это все-таки легенда. Всем спасибо за просмотр. Увидимся, когда увидимся.